Я вас приветствую на своем канале. Здравствуйте, мои дорогие! Здравствуйте, мои дорогие друзья, любимые, уважаемые подписчики, гости моего канала. Сегодня у меня будет видео такое, наверное, редкое среди моих видео. Я купила чайник себе, чайник электрический, вот он передо мной. И я бы хотела вместе с вами сделать его обзор. Кому интересно, оставайтесь со мной, пожалуйста. И будем разбирать эту коробочку и будем смотреть, что это за чайник я приобрела. Вот. Это, конечно же, я думаю, не новинка. На рынке, наверное, давно такие чайники существуют. Ну, я, как всегда, делаю все с опозданием. Ну, ничего, как говорят, лучше позже, чем никогда. Итак, друзья, приступаем. Итак, приступаем к распаковке этого чайника. Производитель Китай. Вот, довольно хорошая такая коробочка. Твердая, крепенькая. Так, в серединке это все находится чайник в полиэтиленовом кулечке. Так, сейчас я вытяну, достану. Так, транспортировка очень даже выглядит хорошая. Видите, тут в серединке переложена вот такая защита от повреждений. Так, коробочку я убираю. Заплатила за этот чайник 450 гривен, хотя на этикетке 470, но продавец был сам хозяин, вот, и он меня упустил. Покупала этот чайник на базаре, вот. Перед тем, как купить чайник, я, конечно же, заходила в магазины, смотрела. Ну и скажу вам, друзья, что в магазинах цены, конечно, побольше. Так, значит, срываю я этот полиэтилен. А как же мне... Показывал же мне этот хозяин. Чайник включал. Так. Дно там прорвано было, я не увидела. Так, ничего страшного. Так, ну, наверное, это все стандартно, как на всех чайниках. Потому что у меня перед этим был такой металлик цвет. Даже два их было у меня. Вот, и тоже вот такой низ. Так, цвет мне понравился вот такой, видите, наверное, вишневого цвета, да, сказать? Вишневого цвета. Так, прозрачный. Конечно, будет очень видно набрызги от воды. Ну ничего, будем протирать и вытирать. Так, шнур. Правда, шнур, я вам скажу, не особо длинный. Вот, ну, у меня как раз там на кухне такое место будет, что будет удобно. Этот чайник займет место предыдущего. Так, сюда надо направить вот так вот сюда, в эту ложбиночку, так, шнур. Так, 2000 ватт или вольт. Что там на коробочке написано? 2000 ватт. 2000 ватт берет этот чайник. И вместимость литр 800. Почти 2 литра. Вот тут есть, как нас скажут, поделки указано. Ну вот максимальная. 1,5 литр. 200 грамм. 900 грамм. Даже есть 0,5 литра. То есть 500 миллиграмм. Так, ну, мне понравился дизайн, друзья. Вот тут ситечка есть, там еще вам видно, да, ситечка. Так, ну, процесс, я думаю, тот же, как у всех, но мы сейчас можем и попробовать.
Конечно же, первую воду я солью. Вот. Я взяла, приготовила. Такой у меня есть еще вот чайничек. Вот такой вот. Где проходит фильтрацию водичка. И сейчас я отсюда налью. Так, стоп, а как? Ага, вот. На кнопочку нажала и наливаю водичку. Так, ну вам будет долго смотреть, пока закипит аж 1,800 литра. Так, включаю я в розеточку. Так, сейчас. Так, включила. Ну, и что? Пойдет сразу нагрев, да? Так, а что не светится? Или он будет светиться, когда он нагреется уже, друзья? Потому что у меня никогда не было светящегося чайника. Вот. А что ж не светишься ты? Друзья, я не включила вот эту кнопочку. Сейчас я раздвину. Вот я. Тормоз. Вот тут вот кнопочка. Надо было нажать. Вы, наверное, там по ту сторону экрана кричали мне: Галя, нажми кнопочку. Так, ну, я инструкцию не читала. Вот так красиво, видите, светится. Так, ну-ка, выключу. Опа, да. Вот, о. Так, ну, и пусть закипает. Так, видно, что покрылось уже таким испарением, уже оно закипает. І шумить, і гуде, дрібний дощик іде. А хто ж мене молодою, та й додому проведе? Так, шумит так терпимо, не сильно громко. Еще, друзья, у меня есть куплена чашечка. Пока закипает, я вам покажу, чтобы не терять время, не отключать туда-сюда камеру. Вот такую я себе купила, такую весеннюю чашечку. Такую праздничную даже, можно сказать. Вот такая, видите, коробочка красивая. Такую для чая. Заваривать чай с ситечком. Сейчас я открою, вам покажу. Пусть пока закипает. Вот. 95 гривен я заплатила за эту чашечку. Вот, у меня была похожая, но она разбилась. Так, вот такая крышечка у этой чашечки. Опа! Посмотрите, какая красивая чашечка с тюльпанчиками. Так, и вот такое ситечко вот тут в середине. Видно вам такие дырочки? И сюда будет засыпаться заварка. Заварка засыпается, и крышечка накрывается. Вот такая вот праздничная чашечка. Так, друзья, и что мы видим? Закипает наш чайник. Так, он должен, наверное, прокипеть некоторое время и сам отключиться автоматически. В том, что у меня вот последний был чайник, вот это... Ой, кипит так сильно. Короче, не отключался, потому я решила приобрести другой. Так, кипит. Ой, хорошо, так прям бурлит. О, и отключилась. Чудесно. Так, сейчас я быстренько, друзья, пойду и помою вот эту вот чашечку. Еще вам продемонстрирую, как заваривается чай в этой чашечке. Хотя, в принципе, эту же я воду буду сливать. Нет, друзья, продемонстрирую когда-то в другой раз. Хорошо? В общем, принцип вам понятен, и чайника принцип понятен. Вот, я его захотела вам показать, какой он у меня красивый будет. Будет приятно заваривать чай с такого чайника, и тем более пить с такой кружечки. Правда, мои дорогие? Вот. Да, это надо все хорошо помыть перед употреблением. И хорошо, сейчас этой водичкой я, конечно,
сполосну, все в середине хорошо. Помою и закипячу еще раз водичку. Спасибо вам, мои дорогие, кто остался на этот обзор чайника и этой кружечки моей новой купленной. Она действительно очень симпатичная. Посмотрите, у меня в вазочке стоят тюльпанчики. И вот эта кружечка. Да, еще хочу сказать, на стриме как-то я говорила, что подруга мне обещала подарить чайник, и, ну, как бы забыла, она уехала, ее не было долгое время. Так вот, я вам скажу, на днях мы встречались, подруга подарила мне вот эти цветы, вот эти тюльпаны, и подарила денежку. И получается, что за эту денежку я купила себе этот чайник. Вот. Так что подруга вспомнила, что она мне обещала. Ну, просто не было времени раньше встретиться. День рождения, получается, было в феврале, а сейчас март месяц. Но так бывает. И опять же, как говорят, лучше позже, чем никогда. Правда? Вот. Ну, чудесная, правда, кружечка, цветочки и такая же кружечка. И как может быть у человека не быть настроения? Оно обязательно есть и будет, когда в руках будете держать вот такую чашечку с ароматным чаем. И новым чайником, который я приобрела. Спасибо вам, мои дорогие. Спасибо за внимание. Всего вам доброго. А самое главное, будьте здоровы, счастливы и любимы. Пока-пока, мои дорогие. Пока.